Ефір восьмого продовжує бізнес-діалог, і сьогодні будемо говорити про можливості, які відкриває навчання за кордоном. У нас в гостях Вадим Юхневич, власник компанії Доминфо. Вадиме, я вас вітаю. Я вітаю вас. також. Образування за границею. Тема важлива. Почому ця тема важна для вашої компанії? Тема важна для любого чоловіка. Образування, особливо за границі, відкриває нове направлення, нову рознові пріоритети перед любым чоловіком. Наша компания профессионально работает в сфере информационных консалтинговых услуг в разных странах мира. И образование – это, в первую очередь, то, что интересует любого человека, любую семью. Направление деятельности вашей компании – консалтинговые услуги, недвижимость за рубежом. И это основное направление, основной бизнес. Но образование за рубежом вы поддерживаете, молодежь и даете ей возможность уехать за границу. Почему взялись за это? На самом деле наша компания предоставляет комплекс услуг, которые включают в себя и образование в том числе, потому что любой человек, либо семья, которая переезжает за рубеж, она в первую очередь обустраивает свой досуг, это включает в себя детские садики, школы, университеты, недвижимость, быт, получение документов, водительского удостоверения и так далее. Почему мы непосредственно занимаемся образованием, образовательной программой на Северном Кипре? Это в первую очередь для нас благотворительное направление, как вы знаете, я родом из Украины, и мне хотелось бы поддержать молодежь, насколько это возможно, насколько это в моих силах, для того, чтобы у них была возможность, аналогично моей возможности, приехать и учиться за рубежом. Недавно вы дали возможность такую э, украинским студентам. Э, наши журналисты снимали об этом сюжет. Давайте посмотрим. Ви отримали грант із нетерпінням та надією на ці слова. Чекали десятки українських абітурієнтів і таки дочекалися. інвестиційно консалтингова група «Домінфо» спільно з американським університетом гірне, що розташований на Кіпрі, завершили освітній проект. 59 студентів отримали скидку на образування на Кіпрі. Очень, очень, очень круто. К тому ж 24 студента студенти отримали обучаться обучатися совершенно бесплатно. Это огромніша можливість для нашої молодежі, і очень хорошо, що такі програми існують. Їхньому щастю немає меж кажуть. Повідомлення про перемогу у грантовій програмі шокувало. 100% покриття взагалі відняло мову. Просто <рит> я не могла в це повірити, і здається, досі навіть не вірю в те, що це відбувається зі мною що це я справді і. За такий короткий проміжок часу повністю змінюється життя. Коли узнав, це було дуже неожиданно, звісно, я німного деже розстерявся. Звісно, я цю можливість не опущу. Ярослав родом зі Львова. Навчання за кордоном його давня мрія. Хлопець розказує, як доля сама підказала йому вірний шлях у майбутнє. Ну насправді я подав заявку на бізнес-економіку. Але якось так сталося, що поступив на архітектуру і дизайн. І насправді це теж дуже прикольно, тому що я займаюся дизайном, аматорством і це теж мені подобається. Ось і відповідно навчатися на дизайні це дуже круто. У нас в Україні немає можливості навчитися на дизайнера прямої, і тут така можливість навчитись дизайну це супер. Факультет ще можна, утім хлопець не хоче. Вважає ця випадковість не випадкова. Тепер їм лишилося підготувати необхідні документи та спакувати валізи. Попереду багато цікавого та незвіданого. Ми раді, що вони все-таки отримали і вони мають таку можливість німітку для себе щось інше і получить качесне образування, життя і відкрити для себе. Нове роти життя, нові можливості. Утім, це не останній шанс отримати грант. Компанія і надалі даруватиме такі нагоди українцям, аби якомога більше наших громадян могли отримати якісні знання та навички за кордоном. Компанія Dominfo Group офіційним представителем американського університету ГАУ. І багато студенти дійсно щасливі, що вони отримали таку можливість отримати качественне образование за рубежом. И плюс образование будет на английском языке. Поэтому у многих украинцев, у каждого украинца в следующем году будет такая возможность. Каждый студент может прийти к нам и написать тест. И опять же таки выиграть грант на бесплатное обучение. Вадим, очень впечатляет. Студенты будущие счастливые, вы счастливые, Отлично, потому что заказываете. Рассказывайте, как все происходило и о дальнейших возможностях, потому что там сказали, гранты еще можно получить. Итак, кто имел право принимать участие в этом конкурсе? Любой человек, который знает английский язык, который получает образование в Украине, либо получил его уже, мог принять непосредственно участие на грантовую программу на Северном Кипре в американском университете ГАУ. Для этого необходимо было прийти и сдать экзамен. То есть мы получили 180 абитуриентов, то есть 180 заявок на участие в этой программе. Одна треть из участников получили грант, это довольно-таки большой процент, и из одной трети 24 человека получили 100% скидку. То есть им ничего не надо будет платить за образование в американском университете на Кипре. Остальные участники получили из 60 получили 75% 50% скидку, что позволяет им опять же приехать и учиться со скидкой в одном из лучших университетов, который имеет различные международные аккредитации на английском языке. Угу. И что самое важное необходимо отметить, что Каждый из этих участников сделал в своей жизни, в своей карьере первый шаг и уже который приведет его уже в абсолютно новым ну, Это сто процентов кардинальный да. поворот. Кто готовит эти тесты? Кто их проверяет? Их проверяют представители университета, куда отправятся ребята или как это все происходит? Наша компания официальный представитель ГАУ в Украине, угу. Великобритании. И мы аккредитированы американским университетом на Кипре проводить данный экзамен. Вот мы его провели здесь непосредственно в Киеве. Тесты пришли к нам где-то за полчаса, за час до угу. проведения экзамена. Мы их раздали, проверяли непосредственно их преподавательский состав комиссия на Северном Кипре. Угу. И они как бы приняли такое решение, о котором мы только что сказали. То есть одна треть из абитуриентов получили гранты. Это опять же повторяю, это довольно таки большой процент, потому что Два года назад у нас была аналогичная программа. То есть мы делали экзамен, и, если я не ошибаюсь, порядка пяти человек только получили гранты. То есть то, что мы сделали сегодня, это довольно-таки большой процесс. Ниже уровень абитуриентов был? Или почему было тогда только пять? Я бы сказал, было ниже осведомленность, информативность абитуриентов, которые сдавали экзамен. Было меньше информации о Северном Кипре, об этом университете. Сегодня об этом университете знают довольно-таки много людей уже в Украине. Родители отправляют своих детей на учебу. И на самом деле это довольно-таки большой университет, в котором учится порядка 20 тысяч человек. Mm. Университету 30 лет. Образование ведется на английском языке, существует 8 кампусов по всему, по всему миру, включая Великобританию и США. Это значит о том, что любой украинец сегодня, который получил стопроцентную скидку, он через год уже может поехать учиться в Великобританию либо в США. Это потрясающе. Какие доступные специальности? Специальности имеют довольно-таки широкий спектр, начиная от бизнеса, что довольно-таки популярно во всем мире сейчас, юриспруденция, дизайн, маркетинг, есть даже фармацевты, медицина, авианаправление, то есть учат пилота самолетов, что довольно-таки престижно тоже на сегодняшний день, то есть очень много специальностей. Я точно не могу сказать, по-моему, 7 направлений, 7 специальностей вот, получили гранты у нас в Украине. Но тем не менее, как бы люди довольно счастливы, потому что тех специальностей, которые обучают на Кипре на английском языке, у ребят уже будут другие шансы, другие возможности, трудоустройства в разных странах мира. Согласитесь, что английский язык довольно-таки важный. Одно дело учиться в украинском вузе, другое дело учиться в американском вузе, на Кипре. Опять же, это не только образование не только знания, это в первую очередь окружение ребят, это преподавательский состав высокого уровня, который приехал с Америки, с Великобритании. Это новые перспективы, это абсолютно новая жизнь. Кто имеет право принимать участие? Только выпускники школ, либо более взрослые люди? Я понял ваш намек. На самом деле принимать участие может любой человек, как в любом университете. Это может быть выпускники школы, выпускники вузов скажем так, тот человек, который готов принять участие, он может действительно прийти и сдать этот экзамен. И мы планируем открытие представительства университета то есть то место где люди могут получать образование здесь в украине но это как mm. бы нашим небольшая... филиал будет в украине да. да и обучать будут преподаватели из тех вузов да, да есть уже переговоры ведутся переговоры мы планируем это сделать в городе Винницы. почему Винница? потому что я туда родом и как бы мне хотелось бы сказать спасибо тому городу с которого я вырос за то что мне сделали для меня и откроет ворота будущего для моих спевичизников. Насколько скоро эта перспектива? Ведутся переговоры с университетом. Я буду на Кипре через несколько дней. Будут разговоры с ректором непосредственно. Будут обговариваться все возможности, существующие для этого. Потому что предложение в открытии филиала уже поступило, но было предложение об открытии филиала в Киеве, но мне хотелось бы сделать его непосредственно в Виннице. Как получится дальше, тоже? уже зависит от стечения определенных обстоятельств, которые зависят не только от меня и от университета, еще зависят от местных властей на местном уровне. Когда будет следующий конкурс, возможность получить грант для обучения за рубежом? В конце декабря, вот прямо под новый год будет следующая возможность для потенциальных абитуриентов поступить в Американский университет на Кипре. Какой пакет документов нужно собрать? Самое главное требование ⁇ это желание учиться, потому что, опять же, одно дело сдать экзамен ⁇ это маленький шаг, то есть это первый шаг в сторону изменения своей карьеры, своего будущего. А следующий шаг ⁇ это необходимо будет, естественно, физически сесть в самолет и прилететь, потому что есть люди, которые боятся, есть люди, которые папа-мама не пускают и так далее. То есть много есть нюансов, поэтому... Самое основное требование в данном направлении ⁇ это огромнейшее желание. То есть если есть желание у человека, все остальное это как бы уже дело техники. То есть опять же, это английский язык ⁇ это диплом в окончании учебного заведения в Украине. У нас даже были такие случаи, я помню, вот года-два назад девочка сдала экзамен, она еще училась в 10 классе, вот она хотела себе попробовать, мы ни в коем случае не ограничивали, и она получила грант. Получила 100% грант, но грант, как и в любом месте, он имеет срок действия, то есть он имеет срок действия там, вот именно на эту программу, непосредственно mm -hmm. вот в этот, в этот год. Ну, и она понимала, что для нее это был просто как бы пробный шар. Она протестировала себя, получила этот грант, приехала на Кипр через год и попросилась учиться. Но до Юре де-факто, она не имела на это права, но мы наша компания, mm -hmm. приняв обстоятельства, приняв ее огромнейшее желание, мы пошли непосредственно к ректору и попросили его, чтобы он принял ее на этот год учиться то есть как бы уже с просроченным грантом. И ее приняли, и она вот сейчас поступила, она учится в университете. Поэтому, если есть желание у человека, все остальное это дело техники, дело просто стечения обстоятельств и огромнейшего труда. Вы сказали, что раньше было меньше студентов и малая информированность о возможностях Северного Кипра. Давайте сейчас мы все-таки остановимся на возможностях, которые дает Северный Кипр и чем он привлекателен для нас. Северный Кипр это относительно новое направление в Украине. Наша компания открыла первый офис три года назад, вот буквально полгода назад мы открыли второй офис, довольно-таки большего размера. И опять же, мы не, не занимаемся только Северным Кипром, у нас довольно-таки широкое направление, которое включает несколько стран. Довольно-таки много украинцев посетили Северный Кипр последних несколько лет, страна, которая ждет огромнейшие перспективы с качественным образованием, с замечательным климатом, с отличным образом жизни, абсолютно безопасная то есть криминал там фактически 0%. И поэтому родители не боятся отпускать своих детей для того, чтобы получать образование. И сами посудите, что на Северном Кипре с населением 300 тысяч человек с коренным населением. Существует 16 университетов, и в 2018-2019 году открываются 4 дополнительных университета. С общей численностью 20 университетов будет 100 тысяч студентов. Это фактически 30% плюс населения. Это огромнейшая индустрия на Северном Кипре, поэтому они привлекают большое количество преподавательского состава с Америки, с Великобритании. Общее количество преподавательского состава 4500 для всех этих университетов. Если мы приедем, например, в Фомагусту, либо же в Киринию, мы видим не просто отдельно стоящее здание, мы видим полностью огромнейшую инфраструктуру с, с гостиницами, с общежитиями, с ресторанами, то есть спортивными центрами. Это действительно круто, это очень перспективно, престижно. И самое главное, что это гораздо лучше, чем получать образование в Украине. Я скажу это открыто, откровенно, потому что я сам получил два высших образования в Украине, и ни одно из них мне, к сожалению, не пригодилось за рубежом. Все, что мне что мне пригодилось, так это умение находить выход из трудных ситуаций. Вот то, что это, науч... наверное, может, внутренняя просто человеческая мудрость. Ну да, спасибо большое. Да. На самом деле, за рубежом никто не спрашивает, какие у тебя дипломы, разве что ты закончил Оксфорд, Кембридж либо Харвард. А все спрашивают, а где ты работал и, и, и что ты знаешь? Кто ты, что ты за человек? Поэтому я считаю, что для любого ребенка, который э, получил образование в Украине, было бы очень целесообразно и правильно поехать получить образование за рубежом. Во-первых, это английский язык. Во-вторых, это жизненный опыт, который международный жизненный опыт. А раз это страна на пути в Европу, то надо э, прививать Европу в первую очередь в себе. Без этого общество не будет понимать, что такое Европа и зачем, зачем она нужна здесь. Да? Очень важно для молодежи путешествовать, ездить, получать образование, потому что, друзья, ваш английский язык, который вы здесь получаете в школах, какой бы он хороший ни был, с вашим акцентом, с вашими пониманиями он будет отличаться в корне от того английского, который есть в Великобритании, в США, либо же на том же Северном Кипре. Как оценивает наших украинских студентов встречающая кипрская сторона? Потому что уже не первый год работаете. Отклики какие? Способные ребята, которые целеустремленные, но, к сожалению, система образования, которая существует в Украине, она в корне отличается от системы образования европейской, американской. Ну, как бы, прожив 22 года в Великобритании, я понимаю все плюсы и минусы данной система образования. То есть здесь, в Украине, пытаются научить всему одновременно, что, в принципе, невозможно. То есть человек не может быть идеаль, с идеальными знаниями по всем предметам. За рубежом, опять же, в топовых хороших университетах стараются привить человеку понимание и, и внимание к каким-то определенным предметам и стараются сделать его профессионалом непосредственно в этом направлении. Я считаю это правильно. Хороший сапожник, он не должен быть хорошим химиком, либо физиком, да. И не обязательно узнать число P. 3,14. Да. 6. То есть основное отличие нашего образования и того, что они меняют мышление, да, и готовят к взрослой жизни. Наше образование за рубежом никого не интересует, разве что у вас супер, мега знания, и вы действительно известный человек в данной сфере и засветились на каких-то международных конференциях, мероприятиях, либо вы ученые, либо же действительно у вас какая-то серьезная степень, которая признаваемая там. Потому что все прекрасно понимают, что данное образование, оно ничем не подкреплено. Посмотрите, пожалуйста, вот у нас здесь, в Украине, все бизнесмены, юристы, певцы и танцоры, да? а кто, извините, будет слесарем работать, кто будет сантехником работать, то есть элементарные вещи, то есть нет практического применения образования. Поэтому на нормальном MBA, который в Великобритании либо в США, вы так просто туда не попадете. Вам необходимо перед тем, как попасть на нормальный MBA, вам необходимо получить минимум 4 года практического экспириенса на руководящей позиции и доказать это, показать со соответствующими референсами. Угу. И нормальный MBA будет не стоить 5000 долларов в год, он будет 150 тысяч фунтов, либо евро, либо другой валюты в год. То есть это не дешевое как бы, удовольствие. Но соответствующий, это действительно качественный MBA, который подкреплен уже вашим опытом и который действительно даст вам определенный толчок в жизни. Так происходит за рубежом. Поэтому, когда ребенок идет учиться за границей в ВУЗ, родители своих детей пытаются сначала перед тем, как учиться, сделать гапье, так называемый. То есть они после школы отправляют детей путешествовать. То есть 18-летний угу. ребенок, ему говорят, сможешь поехать в Америку, либо в Европу. Сначала пойми, что ты хочешь. И действительно ли ты этого хочешь, и только после этого иди учись. Я считаю это правильно. Осознанно. Конечно, потому что, например, я возьму себя, я учился на инженере механика. То есть я, я, я честно скажу, я попал до случайно. То есть я, я не понимал в принципе, что я делал там, до четвертого курса. После того, как я окончил университет, попав на завод, проработал там несколько месяцев, я понял, что это не мое. Но ну, неужели мне надо было потратить пять лет для того, чтобы понять, что это не мое? Это можно было сделать раньше. Принципиальное отличие образования, то что здесь учат просто быть Учиться должен быть диплом высший, mm -hmm. высший образования. Но никто не сказал, почему он должен быть. Что с ним потом делать? Тут армия э, профессионалов в кавычках э, с дипломами, которые не могут трудоустроиться. Но ну, разве это правильно? Нет. И напоследок. Хочу тогда от вас совет. Родителям и потенциальным студентам зарубежных вузов, о чем сейчас подумать? Что сейчас уже сделать, чтобы изменить свою жизнь? Э, в первую очередь э, не надо ничего бояться. Надо э, открывать себе форточки в мир, пробуйте новые, не бойтесь ошибаться, делайте шаги навстречу самому себе, то есть сделайте 10 шагов в своей жизни, попробуйте сделать то, что у вас раньше не получалось, и однозначно один из этих шагов получится, и не существует идеального рецепта для всех, ну, не существует нигде 100% гарантии, самый лучший способ достижения успеха это на своем собственном опыте. Вадим, я вас благодарю за участие вам. и за то, что вы делаете. Спасибо. Это был бизнес-диалог, и мы говорили о возможностях, которые дает образование за границей. У нас в гостях был владелец компании Дом Инфо Вадим Юхневич. Оставайтесь на восьмом и будьте успешны.